Ты не болеешь, но при этом ходишь и кашляешь. Это бесит тебя, окружающих, доставляет дискомфорт. Таблетки и сиропы от кашля не помогают. Если это твоя история, то смотри это видео. Сегодня мы разберем топ-5 причин неинфекционного кашля и разберемся, как можно себе помочь в конкретном случае. Я Екатерина Леденева, врач-терапевт. Поехали! Постинфекционный кашель – это кашель, который длится от 3 до 8 недель после перенесенной инфекции. Почему мы продолжаем кашлять, когда мы уже переболели? Во-первых, кашель – это способ нашего организма очиститься, избавиться от того, чего там быть не должно. Это способ самоочистки. Мы можем кашлять в пыльном душном помещении от резкого запаха духов, от пыльцы деревьев, тополиного пуха и так далее. В наших бронхах, трахее, ротоглотке присутствуют рецепторы. Одни реагируют на механические раздражители, вот как раз та самая пыльца, пыль, духи и так далее. И есть химические рецепторы. Они реагируют на медиаторы воспаления, нейропептиды, клетки иммунной системы. Во время инфекции на наш респираторный тракт приходится достаточное количество и механических, и химических раздражителей, тех самых медиаторов воспаления и клеточек иммунной системы, которые приходят помогать нам локально бороться с инфекцией. Все это приводит к повреждению слизистой оболочки и снижению порога чувствительности, то есть уже в отсутствии инфекции любая мелочь способна спровоцировать кашель. Итак, вы полностью переболели. В крови не повышены воспалительные маркеры, на рентгене, КТ нету никаких изменений, если они были. Что делать? Из эффективных препаратов, которые помогают бороться с кашлем после инфекции, это левексин и рингалин. Здесь должна быть реклама, но ее нет, поэтому с тебя просто лайк и подписка. Если спустя 1-2 недели кашель не отступает, можно добавить ингаляции с ипротропием. Это препараты ипротропий и атровент. Можно их вдыхать через небулайзер, купить растворчик, или вдыхать через ингалятор. Препарат уменьшает гиперреактивность бронхов и способствует их расширению, что способствует в конечном итоге уменьшению кашля. Астма и хобл. Почему эти два состояния я рассматриваю вместе? Потому что и там присутствует бронхообструкция. Разница лишь в ее обратимости. При астме с помощью препаратов мы можем добиться полного регресса обструкции и хорошего контроля симптомов. При хобл обструкция необратима. Все, что мы можем сделать, это оказать симптоматическую помощь и снизить количество инфекционных обострений. При астме главные симптомы – это удушье, свистящие хрипы и одышка. Но иногда симптоматика может дополняться и кашлем. Мокрота отходит стекловидная, вязкая, часто ночью и рано утром. При хобл, при хроническом бронхите, наблюдается всем известный кашель курильщика. Он возникает, как правило, утром, мокрота отходит много, она вязкая, серовато-буро-малиновая, темная. То есть и самое важное отличие – есть анамнез длительного стажа курения. Подтвердить диагноз может спирометрия или функция внешнего дыхания. Лечение подробно разбирать не буду. При астме это гормоны и бронхолитики, при хобл холиноблокаторы. Подбирается терапевтом или пульмонологом. Если за последние месяцы вы ничем не болели, а кашель в вашей жизни присутствует регулярно, стоит исключить такое состояние, как постназальный затек. К этому состоянию приводят заболевания лор-органов. Это может быть искривление носовой перегородки, деформация носовых раковин, вазомоторный ринит, синуситы и прочее. Что отличает такой кашель, так то, что он появляется в основном утром после пробуждения и может сохраняться в первой половине дня. Во время бодрствования слизь проглатывается и не попадает на рефлексогенные зоны, которые раздражаются и провоцируют кашель. Вместо этого может ощущаться комок в горле, заложенность носа. А вот утром скопившаяся за ночь слизь при изменении положения тела на вертикальное провоцирует приступы кашля. Это главное отличие. Лечение состоит в лечении основной лор-патологии, то есть стоит сделать общий анализ крови, чтобы исключить воспалительные изменения, и КТ придаточных пазух носа. В любом случае ваш путь лежит через кабинет лора. Гастроэзофагеальная рефлюксная болезнь, ГЭРБ – это состояние, при котором происходит заброс кислого содержимого желудка в пищевод. Мы не будем углубляться в его диагностику, потому что это отдельная обширная тема. Просто запомните, что помимо изжоги, отрыжки кислым, самым частым внекишечным проявлением ГЭРБ является именно кашель. Почему он возникает? Ведь заброс содержимого идет в пищевод, а не в трахею или бронхи.
Это происходит из-за того, что в нижней части пищевода имеются общие парасимпатические нервные волокна, которые иннервируют и пищевод, и трахею, поэтому возникает рефлекторная реакция, и при забросе содержимого в пищевод раздражается заодно и трахея. Вуаля, происходит кашель. Кашель при ГЭРБ обычно сухой, возникает через полчаса после еды и усиливается при переходе из горизонтального положения в вертикальное. Часто пациенты с ГЭРБ ходят по врачам, исключают астму, заболевания легких, лор-патологию и продолжают кашлять. В таком случае следует подумать о проведении гастроскопии. Это является золотым стандартом подтверждения ГЭРБ. Однако иногда встречается такое состояние, как немой рефлюкс, то есть когда при гастроскопии мы не видим никаких изменений в пищеводе. В таком случае подтверждение диагноза возможно с помощью суточной pH-метрии, то есть электроды заводят в пищевод и в течение суток регистрируют кислотность внутри пищевода. Если у вас есть ГЭРБ, кислотность будет повышена. В ряде регионов, да и не во всех больницах крупных городов, проведение pH-метрии недоступно по тем или иным причинам. В таком случае, если есть подозрение на ГЭРБ, стоит начать пробную терапию ингибиторами протонной помпы, которые снижают кислотность желудка. Это амес, пантопразол и другие. Самое главное для пациентов с ГЭРБ – это соблюдать общие рекомендации, то есть не носить тугую одежду, пояса, бандажи, не ложиться после еды, лучше пойти на полчасика куда-нибудь прогуляться, не кушать позже, чем за 2 часа до сна, избегать продуктов, которые повышают кислотность в желудке. Это цитрусовые, томаты, кофе, шоколад и прочее. Из заболеваний сердца кашель может сопровождать сердечную недостаточность. А сердечная недостаточность – это закономерное развитие гипертонической болезни, ишемической болезни сердца, нарушение ритма. Что происходит? Левый желудочек не справляется с нагрузкой, то есть он должен в систолу выталкивать кровь в аорту и дальше ко всем органам и тканям. При сердечной недостаточности сначала снижается его сократимость, в нем задерживается какая-то часть крови, потом эта какая-то часть крови в связи с тем, что ее там больше, начинает проталкиваться в левое предсердие. И из левого предсердия повышенный ток крови и давление распространяется на сосуды легких. И через сосуды легких в связи с повышенным давлением начинает просачиваться жидкая часть крови. Так развиваются застойные явления в легких. Проявлением застоя в легких является одышка. Но в некоторых случаях может появляться и кашель. Как и одышка, он будет связан с положением тела. То есть вы не увидите человека с сердечной недостаточностью, который бы спал горизонтально. Под его головой всегда лежит не одна подушка. Именно в связи с тем, что в горизонтальном положении усиливается отек легких и, соответственно, усиливается одышка, которая мешает спать. В случае кашля, который связан с сердечной патологией, лечить надо сердечную недостаточность, а не сам кашель. Это следствие, а не причина. В период декомпенсации недостаточности это мочегонные. В остальное время это правильно подобранная сердечная терапия. Люди с сердечной недостаточностью, это, как правило, еще и гипертоники. И гипертоники очень часто вынуждены пить такую группу препаратов, как ингибиторы АПФ. Это рамиприл, периндаприл, энолаприл, лизинаприл, в общем, прилы. И у них есть такой побочный эффект, как кашель. Если мы исключаем все причины кашля и остановились на том, что кашель может быть связан с приемом ингибиторов АПФ, мы просто меняем их на сортаны, и кашель проходит. Как видите, ответить на вопрос, чем лечить кашель, можно только в том случае, если мы знаем причину кашля. Подходите к вопросам своего здоровья внимательно, лечитесь с умом. Всем желаю здоровья и чистых бронхов.